Приветствую всех на своем канале. А вы знаете, что все наши эмоции отпечатываются на коже в прямом смысле этого слова? Изучив психосоматическую природу симптомов, вы сможете определить, что порождает ваши проблемы с кожей и сможете вернуть утраченное здоровье. Психосоматика обид. Вы когда-нибудь задумывались, почему в самый ответственный момент, когда вы озабочены внешностью и боитесь все испортить, то обнаруживаете на лице стайку прыщей? Неужели кожа настолько тесно связана с нашими чувствами? Действительно, кожа – это наша граница с внешним миром и индикатор нашего состояния. Она является проводником не только изменения температуры, влажности, соприкосновения с различными поверхностями на физическом уровне, но и на психологическом. Мурашки, покраснения, шелушения сообщат окружающим о вашей любви, страхах, чувстве стыда, боли, отчаяния и так далее. От того, как вы справляетесь со своими эмоциями, выстраиваете отношения с окружающими и зависит здоровье вашей кожи. Часто кожные болезни берут начало из детства. В какой-то момент вы могли почувствовать себя отвергнутым, брошенным ребенком, нуждались в объятиях, но не получили его. Так ваша кожа стала местом высокой чувствительности и показателем внутреннего состояния. Чтобы спровоцировать кожное заболевание, достаточно убедить себя, что вы недостойны внимания. С вами неприятно общаться и тем более прикасаться и обнимать. Люди со слабой кожей боятся совершить ошибку, склонны к самокритике, убеждены, что быть чувствительным – это слабость и встают в позицию обороны. Ежедневно борются за идеальность, подавляя агрессию и другие нехорошие чувства. Также они часто делают не то, что хотят. Им важно не само занятие, а ожидание похвалы со стороны. Они очень любят сравнивать себя с другими и не в свою пользу. Убедившись в своей неидеальности и неспособности привлечь внимание, они прячутся. Кожные проблемы надежно отдаляют их от болезненных прикосновений этого мира. Для обретения чистой и красивой кожи с точки зрения психосоматики очень важно осознавать эти истинные цели и укреплять собственное «я». Для этого используйте трехшаговый метод и задайте себе следующие вопросы. Первый шаг – что я чувствую? Второй шаг – что я хочу сделать? И третий шаг – сделайте это. Все ваши эмоции отпечатываются на коже в прямом смысле этого слова. Изучив психосоматическую природу симптомов, вы сможете определить, что порождает ваши проблемы с кожей и сможете вернуть утраченное здоровье. Нейродермит и псориаз появляются при подавлении агрессии и переживании чувства вины. Причем нейродермит возникает при проявлении этих чувств к матери, а псориаз к отцу. Подобное отношение может относиться не только к родителям. В более широком смысле материнская фигура обозначает любовь, чувствительность. В данной роли могут выступать близкие люди, например, муж или жена. Отцовская фигура символизирует рамки, ограничения, устой и больше относится к социуму. Данные заболевания проявляются в тех участках тела, которые либо принимают удар, либо готовы проявить агрессию к отцовской или материнской фигуре. Ихтиоз возникает при сухих, неэмоциональных, асоциальных отношениях с окружающими. Про таких людей говорят это сухарь, черствый человек. На самом деле люди с подобным заболеванием когда-то решили для себя, что излишняя мягкость делает их слишком уязвимыми и выбрали жизнь на дистанции. Болезнь витилиго делает человека непохожим на других. Именно эта особенность и является основой для ее появления. Подсознательное ощущение своей уникальности, желание отличаться от всех остальных стимулирует изменение пигментации кожи. Чтобы болезнь отступила, необходимо стать по-настоящему уникальным человеком или найти 100 соответствий между собой и другими людьми. Это поможет убедиться, что вы так же, как и другие, имеете две руки, две ноги, одну голову, то есть мало отличаетесь от остального человечества. Прыщи возникают при наличии какого-либо внутреннего конфликта. Если человек сильно озабочен тем, как он выглядит, то его тревога, беспокойство, неуверенность вылезают на лице. Особенно ярко это проявляется в подростковом возрасте, а у некоторых затягивается на всю жизнь. Прыщи на спине указывают на контакты с прошлым. Человек пытается что-то вытеснить из своей жизни или не готов смириться. Негативные чувства накапливаются, подавляются, но не выплескиваются наружу. В этом случае они выходят через кожу.
Экзема провоцируется скрытым от посторонних глаз беспокойством, страхом и неуверенностью в себе. Иногда люди болеют целыми семьями, но продолжают обходить стороной больные темы. Важно наладить доверительные отношения, научиться делиться своими переживаниями, озвучивать ситуацию и создавать вокруг себя благоприятное окружение. Язва появляется от переживания обидной ситуации или указывает на незаживающую душевную рану. С исчезновением обиды или притуплением болезненной ситуации язва проходит. Мозоли указывают на напряжение или восприятие ситуации как тяжелого и мучительного процесса. Например, во время школьного обучения у одних детей появляются мозоли на пальцах, а у других кожа не меняется. Дети с мозолистыми пальцами больше тревожатся, напрягаются и чувствуют груз ответственности. Если человек убежден, что место под солнцем надо завоевывать, то как средство защиты от конфликтов мозоли у него появляются на локтях. Умение прощать и способность забывать обиды – это один из важных шагов на пути к здоровью и успеху. Сладкое освобождение от душевной боли, очищение от негативных переживаний, прощение способно творить чудеса, делать жизнь прекрасной и счастливой. Но способностью прощать обладают лишь единицы, остальные же предпочитают помнить нанесенные оскорбления на протяжении почти всей жизни. Я знаю, что расстояние между решением простить и настоящим чувством умиротворения может быть непреодолимым. Я знаю, прощение – это непроходимые джунгли для тех из нас, кто жаждет справедливости. Сама мысль о том, что кто-то уйдет безнаказанным после всего, что он сделал, причиняет боль. Мы не хотим сохранить наши руки в чистоте. Следы крови обидчика вполне бы устроили нас. Мы хотим сравнять счет. Мы хотим, чтобы они на себе прочувствовали то же, что и мы. Прощение кажется предательством самого себя. Вы не хотите сдаваться в бою за справедливость. Гнев горит внутри вас и отравляет собственным ядом. Вы знаете это, но все равно не можете отпустить ситуацию. Гнев становится частью вас, как сердце, мозг или легкие. Мне знакомо это чувство, мне знакомо ощущение, когда ярость в крови бьется в такт вашему пульсу. Но вот что нужно помнить о гневе. Это инструментальная эмоция. Мы злимся, потому что хотим справедливости, потому что думаем, что это принесет пользу, потому что считаем, чем мы злее, тем больше изменений сможем совершить. Гнев не понимает, что прошлое уже закончено, и вред уже был нанесен. Он говорит, что месть все исправит. Быть в гневе – это словно постоянно расковыривать кровоточащую рану, считая, что таким образом вы убережете себя от образования шрама. Будто бы человек, который ранил вас, однажды придет и наложит шов с такой невероятной точностью, что от пореза не останется и следа. Правда о гневе такова. Это просто отказ от лечения. Вам страшно, ведь когда рана затянется, вам придется жить в новой незнакомой коже, а вы хотите вернуть старую. И гнев подсказывает вам, что лучше всего не давать кровотечению остановиться. Когда в вас все кипит, прощение кажется невозможным. Нам бы хотелось простить, потому что умом мы понимаем, что это здоровый выбор. Мы хотим спокойствия, умиротворения, которое предлагает прощение. Мы хотим освобождения. Мы хотим, чтобы это бурление в мозгу прекратилось, но ничего не можем с собой поделать, потому что главную вещь о прощении нам так никто и не рассказал. Оно не собирается ничего исправлять. Это не ластик, который сотрет все, что с вами случилось. Оно не отменит боль, с которой вы жили, и не предоставит вам мгновенное умиротворение. Поиск внутреннего покоя – это долгий и тяжелый путь. Прощение – это всего лишь то, что позволит вам избежать обезвоживания в пути. Прощение означает отказ от надежды на другое прошлое, то есть понимание, что все закончилось, пыль осела и разрушенное уже никогда не восстановится в первозданном виде. Прощение означает принятие личной ответственности не за разрушение, а за восстановление. Это решение о том, чтобы вернуть себе покой. Прощение не означает, что вина ваших обидчиков заглажена. Оно не означает, что вы должны дружить с ними, симпатизировать им. Просто вы принимаете, что они оставили на вас след, и вам теперь придется жить
с этой отметиной. Прощение не означает, что вы сдаетесь, оно означает, что вы готовы собраться с силами и двигаться дальше. Устраняя психологический фактор, влияющий на появление той или иной кожной болезни, вы вернете себе красоту, здоровую, чистую кожу, уверенность в себе и сможете жить полноценной и счастливой жизнью. Научитесь прощать. Берегите свое здоровье и будьте счастливы. И помните, что на канале «Жизнь женщин» вы найдете много полезной информации для себя. Поэтому подписывайтесь и жмите на колокольчик. А я благодарю вас за лайки, репосты и отзывы. До новых выпусков. Пока.